Вечеринка в особняке Виктора Ланского напоминала сцену из дорогого фильма. Огромные хрустальные люстры заливали золотистым светом мраморный зал, официанты бесшумно скользили между гостями с бокалами шампанского, а известные бизнесмены, политики и журналисты смеялись под звуки живого оркестра. Повод был более чем достойным 50-летия компании LAN Group, крупнейшего строительного холдинга страны. Сам Виктор выглядел человеком, которому принадлежит весь мир. Высокий, уверенный, в идеально сидящем смокинге, он принимал поздравления и с удовольствием слушал похвалы. Газеты называли его финансовым гением, примером предпринимательского успеха. Рядом с ним стояла его жена Елена, женщина 42 лет, спокойная, красивая и удивительно скромная. Гости часто удивлялись, как такая тихая женщина может быть супругой столь влиятельного человека. Елена редко появлялась в прессе, не давала интервью, избегала публичности. Для окружающих она была просто красивым дополнением к образу миллиардера. Но никто не знал, что именно она много лет назад спасла Виктора от банкротства. 20 лет назад они познакомились в маленьком кафе. Тогда Виктор был амбициозным предпринимателем, который мечтал строить жилые комплексы, но постоянно сталкивался с неудачами. Елена работала финансовым аналитиком в инвестиционной компании и обладала невероятной способностью видеть перспективы там, где другие замечали только риски. Она поверила в него. Когда банки отказались выдавать кредиты, именно Елена заложила квартиру, доставшуюся ей от родителей, чтобы помочь ему начать первый проект. Она составляла финансовые планы, находила инвесторов, проводила бессонные ночи над расчетами. Но после успеха все изменилось. С каждым новым миллионом Виктор становился другим человеком. Он начал считать, что добился всего исключительно собственным талантом. Благодарность постепенно исчезла, уступив место высокомерию. Елена замечала эти изменения, но продолжала поддерживать мужа. Она отказывалась от дорогих украшений, не интересовалась роскошью, не требовала внимания. Ей казалось, что главное – сохранить семью. Однако за последний год Виктор стал почти чужим человеком. Он все чаще исчезал на деловых встречах, все реже разговаривал с женой и постоянно раздражался ее присутствием. «Ты должна чаще появляться в обществе», — говорил он. Хотя нет, лучше вообще ничего не говори. Бизнес — это слишком сложно для тебя. Каждый раз Елена молча улыбалась. Она прекрасно понимала отчеты международных корпораций, могла за один вечер разобрать финансовую модель любой компании и обнаружить десятки ошибок. Но спорить не хотела. В тот вечер она особенно выделялась. На ней было простое темно-синее платье без драгоценностей и яркого макияжа. Когда они вошли в зал, одна из женщин, известная светская львица Маргарита Воронова, скептически осмотрела ее. «Виктор, твоя жена снова выглядит как преподавательница литературы, а не как супруга миллиардера». Гости засмеялись. Виктор тоже усмехнулся. Елена никогда не любила роскошь. Он сказал это с таким выражением, словно речь шла о маленьком недостатке. Елена опустила глаза. Через несколько минут к Виктору подошел молодой инвестор. «Слышал, ваша жена когда-то работала в финансах?» Виктор рассмеялся. «Очень давно. Теперь она занимается домом. Это намного проще». Снова смех. На этот раз Елена почувствовала что-то странное. Не обиду. Не злость. Скорее усталость. Она посмотрела на мужа так, словно впервые увидела стоящего перед ней человека. Человека, ради которого пожертвовала молодостью, карьерой и мечтами. Человека, который уже не помнил, кем был раньше. Оркестр заиграл медленную мелодию. Виктор поднялся на сцену. «Друзья, сегодня я хочу поблагодарить всех, кто помогал мне строить эту империю». Он начал перечислять имена партнеров, банкиров, советников. Имя Елены не прозвучало. Ни разу. Она сидела неподвижно. А потом произошло нечто странное. Виктор неожиданно сказал: «Иногда успех требует тяжелых решений.
Не все люди способны идти вперед вместе с тобой. Он посмотрел на жену. Некоторые остаются в прошлом. Гости почувствовали напряжение. Маргарита улыбнулась. Елена медленно подняла голову. И все поняла. Он говорил не о бизнесе. Он говорил о ней. Он публично давал понять, что стыдится собственной жены. На секунду в зале наступила тишина. Все ожидали реакции. Но Елена просто встала. Спокойно. Без слез. Без сцены. Она взяла маленькую сумочку и направилась к выходу. «Елена!» Удивился Виктор. Она даже не обернулась. Официант открыл перед ней двери. И она исчезла. Без единого слова. Гости переглядывались. Кто-то решил, что супруги поссорились. Кто-то предположил, что ей стало плохо. Через 5 минут музыка снова заиграла. Виктор пожал плечами. Женщины слишком эмоциональны. Несколько человек рассмеялись. Вечеринка продолжилась. Но где-то глубоко внутри Виктор почувствовал странное беспокойство. Он несколько раз посмотрел на телефон. Сообщений не было. Обычно Елена всегда писала: «Я дома. Не переживай. Спокойной ночи». Но экран оставался пустым. После полуночи гости начали расходиться. Маргарита подошла к нему. «Не обращай внимания. Она вернется. Такие женщины никуда не уходят». Он улыбнулся. Именно так он и думал. Потому что Елена всегда возвращалась. Всегда прощала. Всегда понимала. Он приехал домой около 2 часов ночи. В доме было темно. В спальне ее не оказалось. На кухне тоже. Он заметил, что шкаф открыт. Несколько платьев исчезли. Исчезли документы из ящика письменного стола. На прикроватной тумбочке лежало только обручальное кольцо. Виктор нахмурился. Он впервые почувствовал настоящий страх. Набрал ее номер. Телефон был выключен. Он позвонил снова. И снова. Ничего. Он почти не спал. На рассвете сел у окна и вдруг понял, что не может вспомнить, когда последний раз интересовался, счастлива ли его жена. Когда последний раз говорил ей спасибо. Когда последний раз смотрел на нее не как на привычную часть дома, а как на человека. Солнце медленно поднималось над городом. Телефон неожиданно зазвонил. На экране высветилось имя финансового директора компании. Виктор ответил. И еще не знал, что именно этот звонок станет началом самого страшного дня в его жизни. Финансовый директор никогда не звонил Виктору в 6 утра. Поэтому уже после первого сигнала сердце миллиардера тревожно сжалось. «Да», — хрипло произнес он. На другом конце линии несколько секунд стояла тишина. «Виктор Сергеевич, у нас серьезные проблемы». «Какие еще проблемы?» Голос мужчины дрожал. «Все основные счета компании заблокированы. Инвесторы требуют экстренного собрания. Несколько банков приостановили кредитные линии». Виктор резко поднялся. «Это невозможно». «По какой причине?» «Я не могу объяснить по телефону. Вам нужно срочно приехать». Через 40 минут его автомобиль уже въезжал на подземную парковку главного офиса. Однако что-то было не так. Обычно сотрудники приветствовали его улыбками, охрана открывала двери, а секретари спешили навстречу. Сегодня люди отводили глаза. Кто-то нервно разговаривал по телефону. Кто-то быстро уходил в сторону. Возле конференц-зала стояли члены совета директоров. Их лица были мрачными. Финансовый директор Андрей подошел первым. Он выглядел так, словно постарел за одну ночь. «Что происходит?»
резко спросил Виктор. Андрей протянул ему папку. «Прочитайте». Виктор открыл документы. Первая страница. Вторая. Третья. И вдруг побледнел. «Что это такое?» «Это структура собственности вашей группы компаний. Я прекрасно ее знаю». «Нет, оказывается, не знаете». Он открыл последнюю страницу. Там стояло имя главного владельца контрольного пакета акций. Елена Ланская. 71%. Виктор несколько секунд смотрел на документ, не понимая написанного. Потом рассмеялся. Какая-то ошибка. Никто не улыбнулся. Андрей медленно покачал головой. Это не ошибка. Но компания моя. Формально, нет. Тишина. Виктор снова посмотрел на документы. Перед глазами все поплыло. Много лет назад, когда его бизнес находился на грани краха, банки отказались кредитовать молодого предпринимателя. Тогда именно Елена создала инвестиционный фонд на деньги, полученные от продажи квартиры родителей и от собственных накоплений. Юристы предложили временную схему. Большая часть акций должна была быть зарегистрирована на нее, поскольку именно она выступала главным инвестором. Позже акции можно было переоформить. Но потом компания начала стремительно расти. Договоры усложнялись. Появлялись новые проекты. Документы подписывались десятками каждый месяц. И Виктор перестал обращать внимание на детали. Он привык считать империю своей, никогда не проверяя, кому она принадлежит юридически. А Елена никогда ему об этом не напоминала. Потому что доверяла. И потому что считала их семьей. Виктор тяжело опустился на стул. «Где она?» Никто не ответил. Он начал звонить. Телефон выключен. Снова. И снова. Никакого ответа. Через несколько минут дверь открылась. Вошел главный юрист компании. В руках он держал конверт. Это пришло сегодня утром. Что это? Письмо от Елены Викторовны. Виктор почти выхватил конверт. Внутри лежал один лист. Всего несколько строк. 20 лет назад мы строили эту компанию вместе. Я верила в тебя больше, чем в себя. Но однажды ты перестал видеть во мне человека и начал воспринимать как тень в собственном доме. Вчера вечером я поняла, что исчезла из твоей жизни задолго до того, как ушла с той вечеринки. Я ничего не забираю у тебя. Я лишь забираю себя. Елена-то. Виктор перечитал письмо. Потом еще раз. И еще. Руки дрожали. Впервые за многие годы он почувствовал не злость, не раздражение, а ужас. Он понял, что совершенно не знает, где находится его жена. Не знает, какие у нее друзья. Не знает, чем она занимается. Не знает, что она любит. Человек, проживший с ним 20 лет, стал для него незнакомцем. В этот момент зазвонил телефон. Журналисты. Потом еще один звонок. Партнеры. Еще один. Инвесторы. Новость распространилась мгновенно. Миллиардер Виктор Ланский потерял контроль над собственной компанией. Телевизионные каналы обсуждали сенсацию. Социальные сети взорвались комментариями. Люди вспоминали вчерашний вечер. Кто-то успел записать его речь на телефон. Видео, где он говорил, что некоторые люди должны остаться в прошлом, стало вирусным. И все знали, о ком шла речь. Виктор закрыл лицо руками. Он впервые увидел себя со стороны. Высокомерного. Самоуверенного. Жестокого. Человека, который смеялся над женщиной, создавшей фундамент его успеха. Ближе к вечеру он поехал домой. Особняк казался чужим.
На кухне стояла ее любимая чашка. В гостиной лежала книга, которую она читала. На кресле остался плед. Повсюду были следы ее присутствия. Но самой Елены не было. Он медленно вошел в кабинет. И вдруг заметил старую коробку. Раньше он никогда не обращал на нее внимания. Внутри лежали фотографии. Их первая съемная квартира. Первый строительный проект. Елена в офисе среди чертежей. Елена за компьютером поздно ночью. Елена с папками документов. Он переворачивал снимки один за другим. На обратной стороне каждой фотографии были ее маленькие заметки. Сегодня банк снова отказал, но Виктор не сдается. Я так горжусь им. Когда-нибудь все получится. Главное, чтобы мы всегда оставались вместе. Последняя запись была сделана 7 лет назад. День рождения компании. Виктор сказал, что без меня ничего бы не получилось. Надеюсь, он никогда этого не забудет. Виктор закрыл глаза. И впервые за долгие годы заплакал. Не из-за денег. Не из-за акций. Не из-за потерянного контроля над компанией. Он плакал потому, что понял страшную вещь. Все, что он потерял этим утром, можно было вернуть. Счета можно разблокировать. Бизнес можно восстановить. Империю можно отстроить заново. Но женщину, которая 20 лет любила его без условий и всегда стояла рядом, он разрушил собственными руками. И впервые в жизни миллиардер почувствовал себя абсолютно нищим.